Народ, всем привет! Сегодня мы продолжаем проходить Лего Пираты Карибского моря на 100%. И прежде чем начинать второй фильм под названием «Сундук мертвеца», я хочу все-таки найти последний кораблик из прошлой части, которую мы с тобой не нашли. В прошлой части это была 5-я часть. Остров мертвых. Ну, сейчас я, короче, побегаю, посмотрю, что здесь есть. Такой кораблик, где я пропустил и как его найти. И потом будем, собственно, проходить с тобой сам сюжет. Ну просто я уже не знаю реально, что может быть. Я уже обмотал весь этот. Всю карту почти. Может быть, хоть здесь корабль хоть какой-то будет. Да, деньги. Можешь напялить на него? Оп. Вот последний кораблик. Ну, отлично. Все. Теперь можно свободно выходить. Я нашел последний кораблик. И это замечательно. Так, всего деталей. Так. И мы полностью с тобой собрали мини-набор. Отлично. И сейчас, по идее, получим еще один золотой квадратик. Кирпич. Оп. Все, отлично. Ну что, теперь можно приступать, собственно, ко второй части. Так, а второй фильм у нас будет... Как называется? Сундук мертвеца. Это понятно. Глава 1. Пелегаста. То есть нам, получается, в этой серии надо будет полностью собрать шкалу настоящий пират, полностью найти все кораблики и собрать еще 6 предметов в компасе. Ну, окей, погнали. Так, вот, собственно, мы с тобой и прискочили. С чего будем начинать, я пока что не знаю, без понятия. Так, ну, предлагаю, по крайней мере, сначала походить, посмотреть в карте, на карте, что здесь есть интересного. Так. А что за прыжок? Ага, просто тупо какой-то прыжок в никуда. Хорошо. В этой серии еще, по крайней мере, будем все бить. Абсолютно все. Потому что нужны денежки. Так, хорошо, сюда прискочили. Здесь сломали. Хорошечно. Здесь пока что я ничего такого не вижу, которое могло быть как-то иметь значение какое-то. Тихо. Да не его бей, придурок. Вот так вот сюда. Хватит меня бить. Давай сразу переключимся на черную бороду. За него немножечко поиграем. Как бы, собственно, почему бы и нет. Тихо. А потом посмотрим еще за кого-нибудь, может, поиграем. Но здесь по-любому надо будет еще за других персонажей играть. То есть это как бы 100%. То есть одним персонажем мы не отделаемся. Так. Хорошо, допустим. Открыли какую-то фигню. Но это будет попозже. Я так понял, это у нас будет потом сюжет. А по сюжету пока что я идти не хочу. Так. Спокойно. Да возьми монетки. Спасибо. Так.
Сломаем здесь кустики. Ломаем все, что можем. Все, что видим, все, что можем. Пойдем. Так. Хорошо. Здесь у нас просто тупо цветочки. Цветочки и коробки. Давай коробки мы можем сломать, нет? Так они не ломаются. Давай, может, другого какого-нибудь персонажа возьмем. Допустим, вот силач. Или это не... Не, это, по-моему, не силач. Вот силач, по-моему. Вот. Татуированный китаец. Татуированный пират. Интересно. Ну ладно. Пойдем дальше посмотрим, что здесь интересного есть. Так что мы обратно вернулись. Не понял. Так, а толку от этого всего? А подсказка будет мне какая-то, нет? Непонятно. Так, окей, давай переключимся обратно на него. И пойдем посмотрим, что здесь есть. Так, зачем нам вот эта вот фигня? Может, ее сюда вставить надо вот так? Хотя вопрос, зачем? Если мы же нажали, и она нажалась. А может, здесь что-нибудь надо сделать? Тихо. Стой. Давай попробуем стрель. Стой, тут же можно вроде как за русалку уцепиться. Или нет? Я не знаю, как это правда будет работать. Так, но она ничем не управляется. Ладно, окей, погнали вниз. Так, прекрати. Вот сюда вот так вот. Оп. Подожди. Так это мы назад сейчас вернемся. А как тогда наверх забраться? И вообще что делать? Пойдем назад вернемся. Может быть, сзади какая-то подсказка будет. Так. Ну слушай, пока ничего вообще не понятно. Ну да, гениально просто. Просто гений. Опа. Хорошо. Допустим. Может, Джеком найти что-то надо? Да, отойди от него. Давай поищем. Вот это. А куда мне, туда, что ли? Показываю туда. Я вообще пока что ничего не понимаю. Так, здесь я что-то могу найти? Нет, ничего не могу. Поехали обратно. Давай нажмем на вот эту кнопку снова. Что-то я вообще ничего не понимаю. Какие персонажи здесь у меня вообще были? Непонятно. Так. Здесь по-любому ничего не должно быть, потому что здесь начало. Я в замешательстве. Ничего не могу найти здесь. Так. Хорошо. А кого мы тогда из персонажей взять можем? Сейчас. Так, мистер Браун. Я не помню, кто здесь был тогда. Мистер Гипс. Не понял. Так. Но здесь я ничего не могу сломать, разбить или еще чего-нибудь сделать. Так, а ну сейчас я посмотрю свою серию и подумаю, что здесь можно сделать. Так,
Надо сейчас сделать вот так вот. Оп. И вот так вот ломать, прикинь. Опа. Вот и все, сломали. Такой предмет. Хорошо. Давай поскакали наверх. Что, сделаем? Тетку возьму, потому что она может высоко прыгать. Оп. Только толку от этого. Ой, короче. Пошли обратно сюда. Чпоникс. Оп. Давай сразу на другого персонажа поменяем. Тебя поменяем на Джека. Не, на это. На черную бороду. А тебя поменяем на Джека. Собственно. Погнали. Так, сейчас надо вот таких вот аборигенов грохнуть. Ой. Первый пошел, второй пошел. Ба-ба-ба-ба-ба. Так. Естественно, собираем монетки. Потому что без монеток никуда. Надо собрать сегодня все по максимуму. Настоящий пират. И все. Так. Здесь. Здесь. Пока я ничего такого принципиально важного не вижу. Опа. Тихо. Да куда ты? Так. Хорошо. Мы здесь. Спокойно. Без паники. Оп. Так, пробежались на какую-то фигню. Блин, слушай, а монеток мы очень мало собрали. Очень мало. Да, сломайся. Спасибо. Еще монетки. Так, аккуратненько. Поник. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Опа. Вот, я вижу первый уже, как сказать, претендент на прохождение. Можешь стрелять? Тихо. Так. Ну, извиняй, но нужен ты. Так, переключился. А почему ты не стреляешь? Опа. Вот и все. Вот и сломали первый. Да всего лишь... Тихо! Спокойно. Всего лишь проход. Ну ладно. Так, я вижу, что это здесь можем найти. А найти мы можем вроде как бы кораблик. Так, куда-то идем. То есть это нам разгадать надо? Тогда мы получим как этот кораблик. Так, ладно, давай. Пойдем второй поищем. Куда идти? Туда вниз? Нет, наверх показывают. Вообще пока что непонятно. Наверх, туда, там где-то. Так, окей, хорошо, давай тогда посмотрим, что там наверху у нас. Не, подожди, надо вот это сначала разгадать. Собственно, мы что, зря сюда пришли? Ля-ля-ля-ля. Так, крутим сюда. Так, упал. Крутим сюда. Упал, крутим сюда. Упал. Так, хорошо. Значит, крутим в другую сторону. Немножечко не туда повернул. Собственно, почему бы и нет. Если мы с тобой загадку разгадали, можем пирсовать. Так, хорошо. Вот и один кораблик нашелся. 1 из 10. Хорошо. Есть, уже первый прогресс пошел. Так, теперь надо кораблик второй найти. Кораблик второй это где?
Это мне надо сюда. Так, подожди. Теперь давай глянем, где у нас вот этот кораблик. То есть сразу, чтобы мы далеко не отходили. Так. Ага, то есть это со стопроцентной вероятностью туда надо идти. Так, ну допустим. Где? Оп. Так, куда-то сюда уже. Так. Уже интересно. Ага. Так, хорошо, подожди тогда. Здесь мы вот эту фигню можем найти, нет? Это обратно идти. Так, и то обратно туда. Хорошо, давай, в принципе, тогда сделаем все вот там, с той стороны, а потом пойдем делать все сюда. Так, аккуратненько. Спокойно. Мы никуда не спешим. Только я это сказал и сразу упал. Гениально просто. Да ну нет, ты шо? Ты гонишь, что ли? Ну ладно. Собственно, недалеко ушли. Так. Оп. Теперь наверх. Спокойно. Без паники. Поднимаемся. И теперь топаем сюда. Тихо. Оп. Аккуратно. Да ну не застревай. Спасибо. Так, в этот раз давай аккуратненько. Тихо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чпоник. Так, квадрат, чей этот. Где-то здесь. Ага, вот, уже я вижу. Кораблик. Где-то здесь. Так, слушай, если ты меня сейчас еще раз что-то пульнешь, я потом в тебя что-то пульну. Ну все, ты сам напросился. Так, где ты? Иди сюда. Так, иди сюда. Чпоньк. Еще. Чпоньк. Во и все. А то ты смотри, раскидался, маленьких обижает. Так, замечательно. Монетки, собственно, не помешают никогда. Так, здесь тоже монетка. Так. Теперь Джек нужен. Джек по-любому нужен. Не того. Джек, спасибо. Так. Ломаем все. О, сердечко. Сердечко надо. Сердечко всегда пригодится. Так, монетку ты будешь сегодня собирать, нет? Так, теперь открываем компас и ищем вот этот. Он наверху. А этот тогда. Так, это вообще далеко. И тот тоже наверху. Хорошо. Сейчас тогда сломаем пальму и побежим. О, еще сердечко, еще сердечко. Отлично. Так, тут все сломаем. Как бы если я в прошлой серии, точнее в прошлом прохождении этого не сделал, я имел в виду в обыкновенном прохождении без 100%. О, сколько здесь всякой штуковины. Да ты шо? Вот это мы сейчас тут, наверное, с тобой кэш сорвем. Глянь, сколько тут и для чернобороды прямо. Да ты шо? Так, а я не понял. А где мой кораблик? Давай сюда вот это. А, кораблик мы, наверное, с тобой с чернобороду откроем. Ну, окей. Сколько тут монеток? Как думаешь, твои эти варианты, мы с тобой сегодня соберем на 100% настоящего пирата или нет?
Да или нет? Так, посмотрим, что здесь у нас есть. Кого наблюдать надо? Оп. Абориген. Здорово. Так, ты кораблик копаешь мне, да? Опа. Отлично. Спасибо тебе, чел. Я никогда не забуду твоего подвига. Так, отлично. Теперь... подожди, надо переключиться на черную бороду. Но прежде этим мы сейчас вот это с тобой сломаем. Чтобы собрать как можно больше монеток. Так. Монетки нужны всегда. Ведь за эти монетки мы, может быть, с тобой потом еще купим еще одного персонажа. Возможно. Если они нужны будут. Ну, с другой стороны, чисто ради интереса, как бы, в принципе, можно будет купить персонажа еще. Чисто для разнообразия. Там, не знаю, если ты хочешь, там, напиши где-нибудь. В комментариях. Покупать или не покупать. Так. Еще кактус. Цветочек. Чпоникс. Теперь берем черную бороду. Опа. Так. Первый замок есть. Вообще, я, конечно, не знаю, для чего я это делаю, но для чего-то это надо сделать. Так, я ничего не вижу, что там происходит. Надеюсь, я там все собрал. Так, теперь здесь надо сломать. Целых 2 штуки прям сразу сломаешь. Ну ладно. Я не против. Так. А, подожди. То есть я нашел. Ладно, я не, конечно, не буду углубляться. Типа, я нашел кораблик, но кораблик мне почему-то не дали. Это крайне непонятно мне. А что ты делаешь? Так, и теперь здесь, а? Ага. То есть мы здесь с тобой все замки открыли. Только вопрос для чего, непонятно. Может он что-то здесь крутнуть может? А зачем мы это? Чё-то, блин. Давай опять Джека возьмем. Просто я без понятия, что здесь делать. Кораблик. Я не пойму, либо мне дали кораблик за это или нет. Я скажу честно, я провтыкал этот момент. Так. Просто я не хочу потом возвращаться обратно сюда, чтобы взять этот кораблик. Который я, собственно, по идее нашел. Крайне непонятная штука, конечно. Так, я вижу, куда можно еще с собой, в принципе, на этом шарике погнать. Но мне вот эта фигня покоя не дает. Для чего она нужна? Так, ну все, здесь я больше ничего найти не могу. Вот так вот. Это мы с тобой нашли. Это мы с тобой нашли, взять не можем. Если переключиться на черную бороду. Ну он сломал ее просто. Ай, дурак. Просто гениально, конечно. Ну ничего, по крайней мере мы с тобой забрали. Забрали этот кораблик. И возвращаться уже обратно не надо. Собственно, уже хорошо. Уже есть какие-то хорошие сдвиги. Так, погнали теперь на этом шарике. Оп, оп. Мяу. Так. О, аборигены. Аборигенов надо сразу вот так вот делать. Оп.
Раз, два. Вот так вот. И еще так. Так, хорошо. Здесь сломали, здесь убили. И кораблик надо будет сейчас еще внизу найти. Который мы сейчас с тобой сделаем. Это, по идее, в этом секторе надо будет обратно вернуться. Я надеюсь. Так. А подожди. Тю, мы же с тобой можем здесь вот так вот еще делать. У нас же и здесь с тобой персонаж есть. Чтоб недалеко ходить. Так. Ломаем все. Так, 46 тысяч уже. И больше половины у нас с тобой этого шкалы настоящего пирата. Но я надеюсь, что все-таки у нас сегодня будет все успешно. Тихо. Так, теперь нужен ты. Опа. Теперь. Раз. Спокойно. Вот и кораблик. Чпоникс. Чпоникс. Блин, кошмар, у него такая откидная сила огромная просто. Я боюсь лишний раз с ним стрелять, чтобы куда-то не упасть. Так. Там все, конец карты. Давай удостоверимся, чтобы уже все точно на всякий случай было все в порядке. Да, все, мы взяли его. Теперь погнали обратно. Обратно это куда? Хороший вопрос. Вернись. Теперь ты. Так, здесь сломаем тоже все. Абсолютно все. Будем чистить карту. О, абориген выбежал, смотри-ка. Прикольно. Зашли в мою хату, бездельники лоботрясы. Вообще, что это за беспредел? Скорую мне, скорую. О, еще один. Прикольно. Так. О, и Джек сюда вернулся. Неплохо. Так, давай их сразу, чтоб не маячили. Иди сюда. Ты можешь стрельнуть у него, нет? Тихо. Опа. Да, не закатил. Иди сюда. Иди сюда. Да прекрати ты. Так. Опа. Оп, и все. Так, теперь ты можешь что-то здесь найти? Ничего здесь не найти не можем, прикинь. То есть здесь он бессилен. Так, я вижу, что мы вроде как бы можем сломать вот этими вот кругляшками. Вроде как да. Так, ну туда мы с тобой еще тихо, спокойно. Вернемся. Погнали сюда. Посмотрим, что здесь у нас. Это мы... Все, я понял, что это такое. Погнали здесь, посмотрим. Какие-то. Так. Нужен еще Джек, которого мы, собственно, с тобой там оставили. Хорошо. Сейчас вернемся. Иди сюда. Сразу так вот быстренько все сломаем. Уже точно было. Так, здесь посмотрим. Сюда. Сюда. Я же быстрее тебя. Я быстрее тебя, алло. Оп. Защищайся. Не защитился. О, смотри, нам деньга привалило. Правда, не знаю за что, ну ладно. Пускай будет. Лишнее не будет точно. Особенно в нашей сейчас ситуации. Так.
Опа. Так, теперь. Что здесь у нас с тобой мы можем сделать? Так, давай сейчас сначала сразу глянем. Можем ли мы здесь что-то с тобой найти? Подожди. Компас. Да. То есть в этом секторе мы можем с тобой 2 предмета найти. Хорошо. Поищем сейчас. Так, ну сначала монетки соберем. Так. Подожди, мы с тобой на той территории все сделали, нет? Чтобы просто быть уже на 100% уверенными, что мы здесь с тобой ничего не забыли. Прикольно. Так, если вот так вот еще сделать. Все, больше ничего нам не дадут. Окей. Погнали вниз, посмотрим, что здесь у нас есть. Так, подожди. Хорошо. Мы здесь. Отлично, мы с тобой взяли ачивку «Настоящий пират». Здесь мы можем что-то найти? Нет. Если мы здесь с тобой ничего не можем найти, значит, собственно, можно, в принципе... Или нет? Или все же пошли глянем, что здесь внутри, внизу. Вот, фиолетовая фигня какая-то. А, так это мы с другой стороны зашли? Окей. Хорошо. Погнали тогда обратно сюда. Ну как долго, конечно. Надо было все-таки кружочек взять. Кослявый вот этот. Так. Давай возьмем, собственно, почему бы и нет. Тихо! Ну да, в принципе, так тоже не пойдет. Теперь ты. Вернись обратно. Вообще, что я сделал сейчас? Кто-нибудь знает? Ой, короче. Погнали сейчас туда, на ту сторону, по крайней мере, то, что нам известно. А потом будем с тобой еще смотреть то, что нам неизвестно. Потому что, чтобы не терять времени. Ух, прям как все трясется. Так. Вот мы и здесь с тобой. Хорошо. Тихо. Здесь вот эти вот аборигены. И вот эта вот летающая штука. Ага. Так, хорошо, мы здесь, я с тобой. Очень тихо. Оп. Блин, не долетели. Но зато вернулись сюда. Вот, плюс одна дверь. Куда я иду? Так, я вижу вот еще кого можно, собственно, сюда притулить. А вот тебе и кораблик. А, замечательно. Теперь, подожди. Сразу, чтобы недалеко уходить, мы с тобой возьмем силача. Так, силач. Аккуратненько. Так, вот это сломаем. Китаец. Китаец. Татуированный. Вот. Так, сломаем. И потянем. Возьмешь?
Вот. Плюс еще одна какая-то фигня. Вот давай посмотрим, что здесь мы еще с тобой можем найти. Здесь мы можем найти с тобой вот этот. То есть мне надо идти вот туда. На мостик. Хорошо. Давай пойдем на мостик. Тихо. Ну капец, тут узко просто, я не могу. Спокойно. Опа. Тихо. Так, здесь есть кто-то? Конечно, есть. Здесь есть аборигены, которых надо вот так вот убить. Опа. Так, давай. Ты. То есть, подожди, у нас сейчас получается, мы с тобой должны два предмета еще найти. Косточку мы с тобой нашли. И еще какой-то предмет мы с тобой нашли. То есть остается еще один. Да. Замечательно. Давай посмотрим. Так, куда за кем наблюдать? Краб. За крабом, что ли? Ну да, в принципе. Заклинание. Оп. Спасибо от души, бро. Так. Но тем не менее, вот и кораблик еще один мы сейчас с тобой найдем. Так, я уже вижу его. То есть, получается, по идее, я сейчас весь компас найду, да? Нет. Прикинь. Ничего себе. Так, ну давай вот этот еще тоже заберем. Оп. Так, допустим. Нам еще надо найти 4 штуки. Подожди, а что 4? 3. Еще 3 кораблика надо найти. Ну, допустим, один мы сейчас с тобой где-то найдем. А вот остальные... Давай. Иди туда. Прикольно. Замечательно. Так, аккуратненько. Аккуратненько. Не торопимся. Ай. Спасибо. Спокойно. Так, где ты? Вот. Надо идти туда. А чтобы идти туда, я так понял, нужен ты, да? А, Джек нужен. Оп. Неплохо. Так, давай сразу крутнем, чтобы все персонажи могли сюда дойти. Так, убьем аборигенов. Вот, я вижу, куда мы еще можем с тобой пострелять. То есть еще часть тир будет. Классно. И это мы, получается, с тобой тогда найдем еще один кораблик с помощью тира. Хорошо, допустим. А тут дурачок сюда забраться не может. Прикольно. Так, монетки. Давай. Нужен огонь. Так вот, огонь. Можешь взять? Спасибо. Так, стреляем. Ого. Так, 1 из 8. 2 из 8. 3 из 8. Оп. Оп. Блин, прикольно, конечно, придумали с вот этим вот стрелянием. Мне прям стрельба здесь очень нравится. Тихо. Оп. Так, теперь осталось найти еще 2 кораблика. А где их найти? А, еще там есть место. А нету. Все, замечательно. Компас мы с тобой нашли. Так, нужна собака. Нет, нам собака не нужна. Мы можем взять вот этого... Нет, не можем. А ты? С лопатой?
Да ты глянь, без лопаты. Хорошо, возьмем собаку. Откопаем этот злосчастный кораблик. Замечательно. 9 штук. Плюс еще один сейчас надо найти. Вопрос только где? А, ты... Вот так вот. Ну ладно. Упустим этот момент. То, что он, дурачок, сюда забраться не может. Так, спокойно. Есть ли где-то здесь еще какая-нибудь штука, которую я мог пропустить? Тихо. Так. Так. Спокойно. Ждем шипы. О, прикинь, чуть не убили. Так. Ну блин, где здесь еще кораблик, я пока не вижу. Здесь может быть. Потому что здесь как бы тоже довольно большая территория. Прикольная шляпа, конечно. Так, ну косточку это мы с тобой нашли. А вот и еще то, что по идее как-то может повлиять. А, или нет. Или тогда мы по сюжету здесь и были. Угу. Окей, давай тогда. Пойдем немножечко по сюжету походим. Так, а здесь? Здесь косточка получается, да? Ну ладно. Ну хорошо, что мне недолго его искать надо. Переключимся на собаку. Оп. Откопаем. Будешь копать сегодня, нет? Блин. Я жду, пока она откопает, она просто взяла и лягла. Квадратик один есть. Хорошо. Так, ну смотри, дальше это уже все. Получается, мы с тобой миссию прошли. Меня здесь просто интересует, где я мог провтыкать квадратик. Подожди, давай его посмотрим. Может быть, здесь что-то можем сделать? Так. Потому что эта игра вообще непредсказуемая. Краб. Крабик. А вот тебе и кораблик. Вот тебе и кораблик. Замечательно. То есть, по идее, все, мы здесь с тобой все прошли, всю игру прошли, да? Вылезь, пожалуйста. Так, подожди, что у нас? 10 корабликов, полный пират. Да, мы с тобой все прошли. Сохранить. Итак, мы с тобой получили достижение. Настоящий пират. Так, денежку пропустим чуть-чуть. Получили достижение компас. Все нашли. Замечательно. И собрали весь мини-набор. Блин, как же классно. Вот. И сейчас, по идее, мы должны получить 3 кирпичика. Настоящий пират, компас и мини-набор. Замечательно. Итак, вот мы прошли с тобой первую серию второго фильма. И в следующей серии нас будет ждать вторая глава «Перст судьбы». Но перед этим я хочу у тебя спросить твое мнение. Как мы с тобой поступим? Мы с тобой пройдем все фильмы, а потом пройдем здесь, посмотрим в свободном режиме полностью здесь этих. Ну, всю местность обведом. Или же как-то постепенно все будем делать.
В общем, жду твоих предложений. Ну, а на этом все. Как-то так. Всем пока.